Итак, закончили второй этап. Объект находится нахабино. Натянут потолок, установлено освещение, двойные светильники. Также выполнена ванна на теневом профиле, балкон с карнизом, двойные светильники, теневой профиль. Основная комната, также карниз, теневой профиль, светильники стоят, работают хорошо. И здесь кабинет, также все установлено, теневой профиль, светильники и сделана вытяжка. А если вам нужны натяжные потолки, по ссылке в описании переходим, связываемся с менеджером, и вы в ближайшее время получите предварительный расчет своих потолков.